радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания. Мои дела и результаты. Цену движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойербрайт. И никогда им не станет мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий труд самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобы дачи гопоте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других игра вела. И что же теперь, кто в нас не верил, погас? Смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чубис дуцали на путь. Да мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали сраться, мы не терпим вони запах этот. А ведь раньше только и искали повод делать шума. Но так быстро постарели, что нам больше не до шума. Плевать на славу и грезы, вопрос не сытой популярности, не с... Это был вообще не я. Я сваливал с работ, меня крутило до работы, пока ровесники по офисам купили работы. Занялся чем нравится, все осуждали выборы. Сегодня я имею профицит, а ты тихий бир. Все, кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти. Сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойербрайт. Никогда им не станет мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий труд самого детства. Уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобы дачи гопоте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других игра вела. И что же теперь, кто нас не верил, погас? Смеха больше не слышно, когда в торнео жму на газ. Это приятное чувство, лечу и снова лечусь. Таким чубис устали на путь свой же. Да мы стали взрослыми, не гоним за победой. Перестали сраться, мы не терпим вони запах этот. А ведь раньше только и искали повод сделать шума. Но так быстро постарели, что нам больше не до шума. Плевать на славу и грезы, вопрос не сытой популярности, не самый серьезный. Куда важнее стали мысли о благополучии. Делать рэп против душа, а не тяга быть лучшим. Это мое откровение вам сентиментально. Я прежде как рыба в воде, попал в сеть моментально. Из самых первых интернет-батлов до этой минуты я рэп слушал, рэп не знал, как рэп. И мне сегодня так плевать, как нас оценят другие. Я здесь ради процесса, а не панацеи. С руки их на это дальше все по-другому, и я буду два. Я был совсем один, когда пришла пора для поиска себя в этом мире. Советы
были словно происки. Я видел, как другие брали планки карьерного роста, и на их фоне казалось все не так просто. Два года скитаний, поиска предназначения. Да, работал тем и тем, но знаете, это был вообще не я. Я сваливал с работ, меня крутило до работы, пока ровесники по офисам купили как боты. Занялся, чем нравится, все осуждали выборы. Сегодня я имею профицит от этих игр. Все, кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти. Сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за свое в момент, когда все отвернулись. Мое время настает, нет никого сильнее меня. Меня со мной и мы вдвоем, зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое в момент, когда все отвернулись. Мое время настает, нет никого сильнее меня. Меня со мной и мы вдвоем, зная себе цену, движемся одним путем. Делаю все правильно, поэтому и в топе. Стараешься таким же быть, но все равно ты копия. Повторяешь действия, желая просто быть не хуже. Но от этого лишь выглядишь все более неуклюже. Это не твоя дорога, ты не фойербрайт. И никогда им не станешь, мой опыт, мой копирайт. Это был путь через нелегкий путь. Самого детства уже тогда мы отличались от всей массы. Делали рэп в дыре, движение волевое. На злобы для чьи-то поте нас было только двое. Не слушали советов и плевали на их правила. С гордостью вели игру, пока других игра вела. Занялся, чем нравится, все осуждали выборы. Сегодня я имею профицит от этих игр. Все, кто учил меня жизни, с кем мне и куда идти. Сегодня с языками в жопе где-то позади. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого сильнее меня, меня со мной и мы вдвоем. Зная себе цену, движемся одним путем. Важнее всего держать позицию и биться за свое. В момент, когда все отвернулись, мое время настает. Нет никого. Эти обезьяны в дредах, это тупо фейспалм, да. А я даю вам лишь качество, ваши плейлисты от недорэпа, пастеров начисто. Ты знаешь, кто я, что несу, все отражает. Мое имя Фойербрайт, это стандарт, остальное место. Этот саунд для меня, опасай, кто это услышит. Мой левел, это не авто, посад, корвет или выше. Ценить себя за вещи, есть удел мудаков. Хоть обложи всеми доверху, но внутри ты никто. Мне чтоб ценить себя, не нужно ничего из материи. Я рад, что просто существую, Фойербрайт, эзотерик. Радуюсь каждому моменту, я и шливый деслейвен, пока вы гнете понты. Но плачете, как мисс Леди, я не люблю выпендрёж, знаю, это в принципе, но взялся за дело для того, чтобы утереть тебе нос. Если считаешь, что лучше других пошел далеко, я добьюсь большего и покажу, как это легко.
Ведь эти ценности пыль, сложнее быть, не казаться, иметь реальные заслуги, а не высосать с пальца, не относиться и к другим только по внешней мишени. Как же я часто вижу гордый важный вид, но слышу бред. Мне не надо ничего, умел бы радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания, мои дела и результаты все докажут за меня. Еще раз. Мне не надо ничего, умел бы радоваться жизни, даже будь я нищеброд. Наслаждаясь тем, что делаю, не жду признания, мои дела и результаты все расскажут за меня. Я был совсем один, когда пришла пора для поиска себя в этом мире, советы были словно происки. Я видел, как другие брали планки карьеры.